Значит, сегодня, сейчас мы наблюдаем с вражеской территории сепаратистов. Произошли, блин, несколько выстрелов, блин, с гранатомета, блин, и тяжелой артиллерии. Блин. Наши, блин, подразделения, находящиеся на блокпосту, до последнего не открывали огонь, блин. Но после того, когда сепаратисты практически передовую все. Сейчас вы видите, работает их техника. Наши военнослужащие блин, наносят блин, упредительный блин, ответ. Упредительный для того, чтобы не дать возможность развернуться блин, силам, которые на сегодняшний день укрепились. Вот здесь, в районе Семеновка. По За данным разведки блин, работает блин, подразделение блин, автоматическое, автоматических миномет, минометов. Блин, работает. Блин, АГСов, которые периодически меняют свою позицию. Блин. Мы с вами находимся в том месте на передовом, где, по крайней мере, на сегодняшний день блин, перемирие не соблюдается. Не соблюдается со стороны сепаратистов. Блин. Наши военнослужащие, наши подразделения блин, специально, которые здесь находятся, блин, до последнего не открывают огонь. Сектор который туда С того дня, когда было произвешено перемирие, э Сепаратисты не придерживаются перемирия. Они каждый день на протяжении трех-четырех дней продолжают нас обстреливать. Я слышал, что вас был, был ранен. Вот видите, вот, сразу Вы Другой можете увидеть, да. огонь со стороны сепаратистов, скажем так, с СМТ, с на протяжении дней, как бы, с дня провозглашения перемирия, они Каждый И день продолжают нас то есть я так понимаю, что никакой договоренности о перемирии на сегодняшний день не существует? Нет, они постоянно нас провоцируют, но на провокации мы не поддаемся. То есть они по нам э, время от времени проводят огонь, но мы на их провокации я не отвечаем. Смотреть это обстановку, которая в районе завода из Лея Славянка. Сережа, утром это сегодня? Ну, утром с 3 утра э -э до 9 утра мы дежурствуем. Сегодня, 20... Сегодня 23 -го числа 23 -го, э, 06 -го 2014 -го года. Около, около 8 часов 15 минут прозвучал первый э, выстрел. Э, снаряд ушел где-то метров 300 от нас. После этого, я так понял, был корректировщик и начали снаряды разверяться на нашей пушке, где сидели, э, грубо говоря, нас называя чертики, которые наблюдали за происходящим выстрела было, было около пяти орудий, где-то 80-миллиметровые снаряды. Залпа была да? ну 80 — это минометы, 80 где-то миллиметровые. Сначала один, потом подкорректировали и по нашей пушке начали, вернее, высокие начали стрелять. Было около 6-7 залпов из пяти орудий. Кроме тебя еще там пострадал? Нет, остальные, вернее, я лежал дальше в север, я находился там. Но я попал, а после этого все укрылись вокруг. Больше никого посокрасить не было. Я обстрел длился в куток. Около говорю, 5 залпов и 6 орудий. Около 10 минут максимум.